вообще просто подухший. Ну, вся надежда на Сергея. Ну, я тут тоже подскользнулся на гравейке на этой. Хотел сразу сюда скользить. Надо еще раз попробовать. Имеешь в виду? Да. Ну давай найдем траекторию. Ha ha ha.
маленькая такая стенка. Маленькая. Смотри, какой там, блядь. Но главное набрать ходу на ней. Сейчас посмотрим. Она хоть не такая скользкая, как та глина. И потом туда надо. Это если ход наберешь. Ну, на вашей, блин, гребалке так можно. Налево там выхода нету? Налево. Да, ты в камень поехал. Нормальные камни, блядь. Твоя хоть снимает? Заехать попробовать, как я хотел сразу. Бля, жопа. Бля, скользко, херь. Ну. У кого? Бля, такая липкая грязь, как здесь. Сука, как же крестануло-то. Я боялся, я лечу, смотрю, это крюк мне сюда заходит. Думаю, блядь, сейчас еще воткнется, жопа. Не цепляется вообще за эту херню. Сразу и то легче, как ты заехал. Нет, тут, знаешь, интересно. Блин, я смотрю, куда он полез. Он полез, куда я пробовал. Там тоже трудно. Ну-ка. Блин, главное вот сходу бы набрать.